Обращаюсь сторона, у вас есть вопросы к представителю президента Кабинета министров? У меня есть вопросы. Да. Вот. Вы отметили относительно пленума, Мгм. то, что это как бы вопрос судебной практики. Вот хотелось бы такой вопрос уточняющий. А пленум же все-таки должен быть основан на законе, верно? Да. Вот. А если отсутствует так называемый пробел в законе, вот именно в 3 года, может ли данный вопрос тогда быть разрешен пленуму? Нет, видите, пленум, любое решение должно быть основано, но пленум, он формируется из тех вопросов, которые, вот как вы сказали, вот такие пробелы, разнообразное толкование, разнообразное понятие норм, которые, мы считаем, что они несовершенны, и вот пленум должен разрешать, сказать, уважаемый, пленум постановляет судам по вопросам прекращения дел за давностью исходить из следующих принципов: непризнание вины, запрет на прекращение, наличие материального ущерба, постановление приговора. То есть вот такие по порядкам это должно создавать единообразную практику. Но пленум он не создается на основании одной статьи, но он создается, он берется судебная практика, изучаются все дела, потом формируется мнение судей, пленум принимает решение. И это постановление пленума обязательно для всех местных судов. То есть это вот именно пленум, мы в Конституции обязывает все суды исполнять решение пленума. Соответственно, это и есть как инструмент разрешения вопросов. Например, если, я не знаю, не могу сказать, но если завтра будет постановление пленума судам, что по делам таким-то, если человек вину не признает, исходя из презумпции невиновности, принципов конституциональных принципов, презумпции невиновности, человек не признает, соответственно, постановляйте приговор без назначения наказания. Есть материальный ущерб, давайте подумаем о людях, разрешайте иск, либо откажите, либо это, да, я же уже повторяюсь. Но то есть мы не можем сказать, что пленум не может работать, потому что это норма. Пленум, наоборот, он предусматривает, что разрешать вот такие судебные, скажем, коллизии. Еще вопросы есть у вас? Да, вот вы сказали то, что как бы в данном случае идет судебная практика, и можно было бы данный вопрос разрешать по общим принципам, если как бы нету специальной нормы. В данном случае вот как бы если суд разрешит по общим принципам, но есть же и вторая сторона обвинения, которая будет обжаловать и ссылаться на то, что нету специальной нормы, которая регулируется, и как бы тогда под сомнение станет и судебное решение. Не, вы имеете в виду, когда судья, например, откажет в прекращении? Этот момент вы подразумеваете, да? На это есть суды, вышестоящие суды, то есть нельзя сказать, что там решение судьи Свердловского района, оно незыблемо. Возможно, надо было судьям, что если этот Разваляев отказывался, соответственно, судья вправе был, и никто бы его не думает, чтобы завтра бы что-то над ним случилось. Если он сказал, коль вы не признаете вину, давайте дальше. Я не могу поддержать решение адвоката. Человек не виновен, он себя не признает виновным. Если бы он дальше рассмотрел, мы получили какое-то другое решение, другой результат. Сейчас я не могу так сказать конкретно. Еще есть вопросы? Нет, все, спасибо. Да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, вот в связи с внесением вот этого закона Кыргызской Республики о внесении изменений некоторые, который отменил как раз вот этот часть 3.1, да, и даже несмотря на то, что он там утратил силу и 4.1 уже введено. Восстановлено, да. Да, восстановлено. И в этот промежуток имеют ли право судьи прекращать уголовное дело постановлением без возмещения материального ущерба? Вот именно в этот период, то, что было. Получается, что да, этот период судьи были вправе, то есть запрета не было, соответственно, в законе, если что не запрещено, это допустимо, и поэтому, да, получается, эти 2 года 10 месяцев судьи могли прекращать. Это был, я здесь не оспариваю. 3 года получается. 2 года, там 10 месяцев. Да, 2 года 10 месяцев. Тогда правильно получается, что все-таки отмена именно пункта 3.1 не просто судебная практика, а именно отмена пункта 3.1 повлекла вот этот вот временной провал,
и нарушение прав потерпевших, что она все-таки не соответствует Конституции и нарушает права потерпевших и равноправие сторон. Согласен? В это время мнение потерпевшего не спрашивалось, не учитывалось, имело место. Но я здесь имел в виду, да, и неравенство вот в этом месте образовалось, согласен, потому что потерпевшего не спрашивали, прямой запрет стоит на прекращение, прямой. Но здесь, видите, вот так однозначно торговать. Но действительно, то, что здесь потерпевшие, как бы их права были нарушены, я здесь соглашусь, потому что мнение потерпевшего не учитывалось. То есть, по его заявлению дело возбуждается, идет следствие, предъявляет, прокурор утверждает обвинительный акт, мы отправляем в суд. А в суде, когда не спрашивают мнение потерпевшего, вот этот период, я считаю, что да, имело место неравенство. Но мы в своем правовой позиции мы написали, что имелись механизмы в УПК, когда он мог, получив этот акт, пойти и взыскать с него в гражданском порядке. И вот я опять же возвращаюсь, что да, она не уничтожала право потерпевшего, она усложняла, но все равно у нее право на возмещение было. То есть механизмы существовали. То есть если бы УПК полностью сказала, потерпевший, вы ничего не имеете права, то есть он мог получить этот акт, подать и взыскать свой материальный ущерб, моральный. Но вопрос, как судебная практика сложилась, я уже до этого рассказал. Так, есть еще вопросы? Спасибо, у меня нет. Нет. Самат Хаштубекович, у вас есть вопросы? Вопросов нет. Уважаемый судья, есть вопросы? Давайте. Вот вы говорите, что какие-то нарушения права на равноправие сторон вот в период возникло, да, это ваше мнение, и в то же время говорите, что есть были другие механизмы для восстановления материального ущерба, да? Но каким образом, вам не кажется, что вообще институт давности, да, немножко здесь не то чтобы не нарушен, а такая погрешность произошла. Здесь в данном случае публично-правовое преследование ставится под такой, как скажем, под частный интерес, да? Государство говорит, вот я применяю в отношении него вот такой механизм это давности, да, прекращение производства по делу в связи с истечением срока давности. Это когда публично-правовая категория. И в то же время законодатель говорит, нет, я все-таки вот этот институт поставлю под условия частного интереса. Но вот, видите, имеется в виду вот сейчас действующие нормы, я говорю. А вот в этот период, когда была некая, как мы говорим сейчас, вакуум, представители обращающей стороны говорят, вот этот период вакуум произошел. Но вакуум каким образом произошел? Институт истечения срока давности, он существовал, и в то же время существовал механизм реализации защиты истцов в рамках гражданского иска. Каким образом вы считаете, что это вот в этот период вакуума, как, в кавычки скажем, да, происходит нарушение равноправия истцов? Нет, видите, от постановки вопроса зависит часто ответ. Я не сказал, что было нарушение, например, конституционных принципов равенства на судебную защиту. Определенные ограничения недопустимы, потому что я сказал, что мнение потерпевших мы, честно, там не слушали. Но, я говорю, у потерпевших были другие механизмы взыскания. А в целом, если говорить об институте, конечно, давности, вот ее механизмы, она, в принципе, в первую очередь противоречит принципу неотвратимости наказания. Я в данном случае, вот все эти сроки, мне кажется, законодательство должно четко регулировать, чтобы, видите, у нас Конституция говорит, неотвратимость наказания, это принципы, международные принципы, да, но с другой стороны, если человек смог 3 года протянуть дело по мошенничеству, а для кого-то, сумма до 2,5 миллионов, это, извините, весь капитал человека, может быть, а там достаточно 3 года как-то затянуть, обжаловать, и человек избегает наказания. Я в этой части считаю, что все-таки принцип неотвратимости должен всегда действовать. А то, что вот за этот период создался вот такой вакуум,
я говорю, да, имелось место, но это все должно было, то есть получив решение об отказе, Тепляков подает иск, и он должен получить решение суда гражданского, которое, безусловно, должно было быть исполнено и человеку вернуть деньги. Считаете, что в тот период вакуума, все-таки были механизмы реализации? Да, да. Вот это имеется. Так, нет больше вопросов. Присаживайтесь.